Сдвинуть хотя бы на несколько сантиметров с места такой большой вес для обычного человека – настоящий подвиг. А вот для тяжелоатлетов это необходимый минимум для достижения поставленной цели. Асланбек Плиев – чемпион различных турниров и соревнований. Парню всего 17, а он уже имеет в активе золотые медали первенств России и Европы. Совсем недавно ему покорился еще один международный турнир – первенство мира. Времени на подготовку было совсем немного. Между Европой и миром временной отрезок меньше месяца. Завоевав путевку на первенство мира, Асланбек приступил к тренировкам, забыв про отдых. Главный мировой турнир уровнем выше всех предыдущих. Ну, чтобы выиграть, я в втором подходе уже выиграл их, а в третьем подходе я уже сам с собой боролся. Мы после Европы приехали на неделю. Через неделю мы поехали обратно. У нас был сбор в Подмосковье, в Грузии. Мы там готовились 21 день. И после поехали на первенство мира в Саудовскую Аравию. Сложного там ничего не было, просто мы готовились упорно, тренировались в день 3-4 раза. Сбор прошел очень на пользу. В рывке юноша поднял 150 килограмм, в дисциплине толчок 190. Асланбек очень разносторонний спортсмен. До прихода в тяжелую атлетику парень занимался боксом, однако тяжелоатлетические виды спорта все же были ближе спортсмену. Всего за 4 года Асланбеку покорились все международные старты. Тренируется атлет под руководством опытного тренера Мурада Галаева с 2017 года. Мурад отмечает упорство и стремление юноши всегда быть первым. Выступлением своего воспитанника на первенстве мира наставник остался доволен. Выступил хорошо, отлично выступил. Использовал 5 подходов из 6. В рывке 1 подход уронил, 2 подхода выполнил. И в толчке уже 3 подхода выполнил. Тяжелая атлетика – один из самых древних видов спорта. Как признаются все заслуженные мастера-тяжелоатлеты, науки здесь не меньше, чем в шахматах. Сила здесь не первостепенна. Главное – правильная тактика и внимание к деталям. К примеру, каждое упражнение делается строго по выработанному регламенту. Самое главное, что это старт. Старт, и обязательно надо держать спину до подрыва, до сюда. Отсюда уже ногами и плечами набрасываешь на грудь. Атлетика в регионе сейчас на подъеме. Все больше юношей отдают предпочтение этому виду. Министерство спорта и Федерация тяжелой атлетики Ингушетии делает все для продвижения этого спортнаправления. Результаты уже есть. Только за последний год в копилке Ингушетии победы на первенствах России и Европы. А с недавних пор и 3 золотые медали мирового первенства. Буквально до Каяцер Федерация тяжелой атлетики хаганы болса болбаны тяжелой атлетики мханивец халха хани болбаш. Это ханчи бумы бедзерди хани дабул бумбе болх. Уже первые плоды есть, уже дал эндели кадаху болху бебе. Циканкис бебе кадаху замок барыш подтягивать бебе. Первые плоды уже йолжи ханздал эндели де хани циканки дабарехи циканку де. Первенство мира – 3-й большой старт для юношей и аналогично остальным безоговорочно успешный. Впереди у него еще несколько международных стартов, но уже в 2022 году. Идрис Ижиев, Асхаб Белакиев, Новости 24.